Це стартап Привет! шоу на м 1 і ми покликані збільшувати ваше кіо і примножувати кількість звилин. О боже, я надеюсь, що моя, моя голова все же останеться такою Чарівною. <суміст> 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 не буде в размереся. Самі! <суміст> і стартап шоу 330 і далі фейли, і вини, красотки, Жизель бюнхен. до того ж, залізні комахи, мурахи, яких будемо надсилати просто на Марс. Ну а також, як виграти в автоквесті. А, і яке авто для цього буде больше? Все, подходить об этом будем говорить з Віталієм Зориным. Мы прямо Уу! здесь сейчас в студии не терпится. Віталій Зорін, мандрівник, екстремал, лідер організації «Автоквест» в Україні. Проект існує з 2001 року. Итак, как появилась ідея создать автоквест? Ну, тогда, когда появилась идея, и слова такого еще не было, стартап. Первые игры прошли в Киеве в 2003-м. Они были такой андеграундный характер имели. В них было сложно попасть. Очень большие команды увесистые. Все было на бумаге, и максимум использовалась электронная почта. Соцсетей тогда в комедии еще не было. И в 2004-м мы начали делать свои игры. И у нас участвовало на первых порах 5-10 команд. Потом 50-100. Потом включились все области, и... И, собственно, только потом уже появилось слово «стартап». Итак, человек приходит, регистрируется. Как он это делает? Что после происходит вообще? Все происходит на форумах, соцсетях и сайтах непосредственно игр. Поэтому зарегистрироваться можно, там, начиная э, от 7 дней до самого дня игры. Э, заявиться, проплатить с карточки деньги небольшие, взнос, по-моему, там в районе 300 гривен сейчас. И, собственно, получать удовольствие уже на самой игре. Автоквест. Вот счет все такое. Это автомобильное приключение, в зависимости от, от сложности игры и от количества заданий. Оно бывает простое, среднее, сложное, там, как угодно. Буквально 4-5 заданий, и все в восторге, если все встречаются. А Питер. можно описать хоть одно задание, чтобы мало а... У, У меня ну, много а любимых заданий. У меня очень много любимых заданий. Например, самое короткое задание, которое я получал еще когда я играл 12 лет назад. Приходит задание э, смс. 25-летняя женщина желает познакомиться со строителем очень маленького роста. Все. 25-летняя жена. Были версии ⁇ Родина Мать ⁇ еще что-нибудь. Кто-то нашел, что лепили ⁇ родину Мать ⁇ с девушкой, которая была 25 на момент ага. позирования. В общем, куча версий была. через 40 минут все поняли, что есть такая улица ⁇ Летняя ⁇ в Киеве, тут, кстати, недалеко. Да. А, на ней единственный дом номер 25, а код был со стороны стройки в подвале. Вот такие бывают задания. У меня есть приятель, которому напрашиваюсь. Он постоянно играет во все киевские проекты. Он обвешан всякими блутузами, интернетами, картами и всем остальным. Но он настолько уже знаком со всеми организаторами и схватывает задания буквально по первым двум строчкам. Я не знаю, как он это делает. Но на самом деле достаточно хорошо знать просто город, как правило, все подворотные выезды, хотя бы название улиц. И, как правило, после 5, 6, 7, 15 игры у вас есть шансы на то, чтобы пробиться в тройку лидеров. Поїхали прямо зараз у центр Києва. Будемо питати, хто грав у автоквест і яку треба мати автівку для того, щоб виграти у автоквесті. Доброго дня, це телеканал. 1. Скажіть, будь ласка, ви брали коли-небудь участь у автоквесті? Чов про них але ще не брав. Тільки в думках. Одного разу брали. Ката, типу, подорож на автомобілях. Катались по різних точках. Яку потрібно мати автівку для того, щоб перемогти в автоквесті? Пошвидше. Красива, а в Севролет. <світ> Мав такому Порше. на будь якій аптіці. Що потрібно для того, щоб перемогти у таких заходах? Команда. ЖПС, друзі. Винахідливість. Тягу до перемоги. Е, Соблюдати правила дорожньої безпеки. Отже, робимо висновки, що, по-перше, треба мати волю до перемоги. Ще, ну, звичайно ж, бажання досягти мети і команду. А що ще треба додати для того, щоб стати переможцем? я спрашиваю всегда, какая машина, там сколько человек в команде. На самом деле, не машина, а водитель. Mm -hmm. Потому что э, бывает так, что и на Тавриях э, люди показывают такие результаты, потому что прокладка, как всегда говорят, между э, и... Да, она церководия. важна. Э, на э, 20% зависит от водителя, на 30% зависит от э, того, как команды действуют на локации. Новое mm -hmm. такое слово. То есть, как они распределяются. Один бежит влево, что-то ищет вправо, а потом они меняются, если ничего не нашли. Там целая война. Uh, по <laughs> uh, Вот. И 50% зависит действительно от uh, общего IQ команды и uh, от скорости принятия решений правильно. Uh -huh. Так, и а сейчас тогда касательно локаций хотелось бы узнать. Иго, как вы их выбираете? Это есть люди, которые специально туда приходят, приезжают, видят, что там более интересно, именно там какие-то квесты нужно проводить? Э, ну, не достроив в Киеве э, и разрушенные дома и всякие гадюшники, не побоюсь этого слова, э, с бомжами, они закончились где-то на третьем э, году игры. Mm -hmm. э, вот. Потом мы их начали повторять, комбинировать. Uh -huh. И когда получалось находить что-то э, новое, ну, в смысле, какое-то здание там, где не было еще ни одной игры, это считалось большим достижением. И сейчас это очень ценится командами. Когда мы начали делать игры, мы сразу же договорились э, с милицией о том, что люди бегающие с рациями и фонариками ночью, это не... Это нормально. Это не квартирники, которые работают по ночам, а это нормально, это квест. При том, что доходило до того, что какой-то недострой, куча команд бегает, а куча команд до 50, а в каждой команде 4-5 человек, то есть 200 человек ночью на одном объекте с фонариками. У нас это называлось шоу светлячков. Так вот, патруль приезжает по вызову кого-то из соседей, что там какая-то ерунда творится. А один другому сержанту говорит, это квест. Они знают, что все трезвые, денег не дадут, Тут грамотно ще статті назову по кодексу, чому їх не запакувати mm -hmm. і забирать. Тож, в наступній студії я пропоную вам дізнатися, яким чином стати справжнім суперсценарістом майбутніх автоквестів, ну і багато чого іншого, що дозволить вам дійсно реалізувати свої таланти. Все це в наступній студії за 55 хвилин, а до а цього ще же, красу, Жизель вийде. Жизель, Жизель а також мурашки, які атакують Марс на даний момент. подарочки раздаем, да-да-да. Будьте с нами на креативном стартап-шоу. Через час ровно встречаемся.